Празднования Вычерныц на Андрея сопровождались веселыми песнопениями, долгими девичьими посиделками, знакомствами и заигрываниями молодежи. В Одесском культурно-просветительском центре Казак-центр праздник отмечали традиционно. Были и песни, и пляски, и дегустация народных яств. Основная цель мероприятия – познакомить одесскую молодежь с обычаями и традициями украинской национальной культуры. Мы ведрудили, можно так сказать, цей обряд, обряд калиты, который проводился саме на Андрія, хочемо донести цей дух свята до наших діточок, чтобы они поринули в, цей, в цю атмосферу свята и сберегли э, на свое, в своем житті. Молодое поколение с удовольствием принимает участие в подобных празднествах. Ребята рассказывают, хотят больше знать о своей культуре и обычаях. Мне нравится, все нравится. Поэтому в этих мероприятиях я участвую с удовольствием. Я хочу узнать все о нашей культуре, ну и о всем прочем. Ежегодно помощь в проведении подобных мероприятий Казак-центру оказывает общественная организация «Интеллектуальный форум». «Интеллектуальный форум завжди поддерживает нас в разных заходах нашего культурного просветительского центра. И мы завжди рады их витать, как все друзья, Інтелектуальний форум завжди підтримує подібні заходи. Ті заходи, які зв'язані, пов пов'язані з тим, щоб ми згадували наше коріння, наших пращурів, щоб ми сьогодні внесли цей чудовий свій внесок у вигляді свята, у вигляді традиційних ремесел в наше сьогодення. Без знания обычаев в своей страны, истории и культуры нельзя построить будущее, уверенные организаторы праздника. Поэтому так важно, чтобы подобных мероприятий проводилось как можно больше, считает молодежь, посетившая вечерные тина Андрея.